Россия незаконно устанавливает буровую платформу в украинской морской экономической зоне. Об этом сообщили в Госпогранслужбе Украины. Ранее эта платформа находилась в Крыму и была захвачена Россией после аннексии. Чтобы разведать ситуацию, украинские пограничники направили 2 военных корабля. Детали в сюжете. 2 самоподъемные буровые установки, так называемые вышки «Бойко», россияне переместили из зоны Одесского газового месторождения ближе к аннексированному Крыму. В прошлом году установки «Петр Годованец» и «Украина» Кремль присвоил вместе с полуостровом. На их месте теперь оккупационная власть устанавливает другую, тоже украденную Украиной, нефтедобывающую платформу «Таврида». Сейчас у вышек находится корабль Госпогранслужбы Украины и ведет наблюдение. Впродовж вчорашнього дня тривали монтажні роботи по її, власне кажучи, установці введення в експлуатацію. На даний момент наші кораблі і катери продовжують виконувати завдання в акваторії Чорного моря. Ми проводимо фото та відеофіксацію тих подій, які відбуваються навколо цієї вишки, для того, щоб передати, і, власне кажучи, ми вже частину матеріалів передали і для компетентних органів, і для Міністерства закордонних справ, щоб вони могли використовувати ці матеріали як аргументи подальших судових засідань проти Росії. Охраняет вышки от украинских пограничников российский корабль «Аметист». ФСБ беспокоит желание украинцев узнать количество людей на вышке. России военной силой никто угрожать не сможет. Ну, прошли мимо эти корабли, завтра еще кто-то пройдет. Мы вообще на это не реагируем. Никакой угрозы я лично не вижу. Ну кто может России угрожать? Тем более Украина. Не смешите меня. Украинский МИД требует от России немедленно вернуть Украине украденное имущество. Ми розцінюємо таку зухвалу зміну російською стороною розташування у Чорному морі 2 самопідйомних бурових установок та нафтовидобувної платформи «Таврида», які є власністю України, як черговий епізод широкомасштабного грабежу майна і природних ресурсів. За собою ми залишаємо право вимагати відшкодування від російської сторони шкоди, завданої такими протиправними діяннями, які є порушеннями відповідно до Конвенції ООН з морського права. В пресс-службе Черноморнефтегаза сообщили, установки перенесли из-за сложной международной ситуации и угрозы терроризма. По неофициальной информации, их перемещение может быть связано с возможным арестом платформ по иску украинской компании «Нефтегаз», которая купила их в 2011-м. Наталья Калинка, Альвина Сейдбулаева, Эльдар Тарахташ, Заман, АТР.